Привет, кошатки, мурмялки, мяу. Сегодня я буду будет сегодня первая публика, мяу. Да, я стала киской, мяу. Ну что такое будет, когда буду с гаской водичкой. Мы сейчас, я покажу, да, в прошлой серии я показывала нашего первого это первое видео. Ну да, эта публика будет называться питомец мяу. И когда я буду снимать, мы когда-то в одной серии вы увидите, как я у бабушки время провожу. Да, ребятки, это очень ценное видео. Вы ее обязательно должны посмотреть до конца. Пошлите, я вам покажу рыбок, мурмялки, рыбочки, морской океан. Морской, самый настоящий океан. Настоящий морской океан. И, кстати, ребятки, это правда морской океан. Привет, я тут, в морском океане. Всем передаю привет. Да. Хотите на канале вот такое короткое видео. Публика кошачья мягко закончилась. Следующие будут не таким коротенькие, а я буду пока, ребятки. Пока, ребятки, конфетки, бурмялки. Я вас люблю. 16.